Все вскрикнули, когда я поцеловала учителя. Они, наверное, подумали, что им это приснилось, когда я поцеловала учителя. Все мои школьные друзья никогда не видели смущенного учителя. Он выглядел, как остолбеневший глупец, потому что его застали. Врасплох хочу обнимать, обнимать его, целовать, целовать, когда я поцеловала учителя МММ. Хочу обнимать, обнимать его, целовать, целовать, он не мог поверить своим глазам МММ. Хочу обнимать, обнимать его, целовать, целовать. Когда я поцеловала учителя МММ, хочу обнимать, обнимать его, целовать, целовать. Весь класс просто взревел, а я задержала дыхание. И мир замер в тишине. Затем он просто улыбнулся, улыбнулся. Я хочу поцеловать его. Я была на седьмом небе от счастья, когда поцеловала учителя. На днях я хочу рассказать ему, что мечтаю о нем по ночам. На днях я хочу показать ему, что к нему неравнодушно. Я преподам ему урок. Я была в трансе МММ. Я хочу целовать его, хочу целовать его, когда я поцеловала учителя МММ. Хочу обнимать, обнимать его, целовать, целовать. Неожиданно я использовала шанс МММ. Хочу обнимать, обнимать его, целовать, целовать, когда я поцеловала учителя ММ. Хочу обнимать, обнимать его, целовать, целовать. Наклонившись надо мной, он пытался объяснять мне законы геометрии и хочу обнимать и целовать его. И я не смогла сдержать себя. Мне просто пришлось поцеловать учителя. На днях я хочу рассказать ему, что мечтаю о нем по ночам. На днях я хочу показать ему, что к нему неравнодушно. Я преподам ему урок, что за сумасшедший день? Хочу обнимать, обнимать его, целовать, целовать. Когда поцеловала учителя МММ. Хочу обнимать, обнимать его, целовать, целовать. Я словно потеряла рассудок МММ. Хочу обнимать, обнимать его, целовать, целовать. Когда я поцеловала учителя МММ. Хочу обнимать, обнимать его, целовать, целовать. Весь класс неистово зашумел, а я задержала дыхание. И мир замер в тишине. Затем он просто улыбнулся, улыбнулся. Я хочу поцеловать его. Я была на седьмом небе от счастья. Когда поцеловала учителя, я хочу обнять, обнять, обнять его. Когда я поцеловала учителя, я хочу обнять, обнять его.